Всем доброго утра, парни. Сегодня что-то пасмурно, ветер. Ну где-то за километр вот носил. Пятерых бросил вот. Двое сели, одного ветром утащило куда-то за логово ястреба. Эти вот машут. Но такова судьба у него. Работать крыльями надо было. Но он на игре. Ветер, блин, остановится 2-3 раза в стойку в это время. А его бах снесет. Он опять гребет. И так потихоньку его и утащило. Но опять же, вот эти тоже на игре, но пришли в ветер. Значит, крыло слабое после зимы. Ну ладно, чё, выживет, придет. Не придет, так чего ж сделаешь. Вот эти садятся у меня. Гур-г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 ур. Гур-гур-гур-гур-гур-гур-гур-гур-гур. Сел.